Сегодня у нас урок «Как быть пастором без слез». Пастор без слез. И проповедь, о которой я проповедую в этом направлении, я назвал эту проповедь «Переживая за Бога». Переживая за Бога. Откройте, пожалуйста, вместе со мной 3 книга Царств. 3 книга Царств, 9 по 18 стихи. Глава 19. 19 глава, 9 по 18 стихи. Ну, скажем, с 8 по 18 стихи. Неважно, с 9 или 8, но я начну с 8 читать. «И встал он, поел и напился». Да, речь идет о Илии. «И, подкрепившись той пищей, шел 40 дней и 40 ночей до горы Божией Харива. И вошел он там в пещеру и почивал в ней. И вот было к нему слово Господне. И сказал ему Господь: что ты здесь, Илия? Он сказал: возревновал я о Господе, Боге Саваофе, ибо сыны Израилови оставили завет твой, разрушили жертвенники твои, и пророков твоих убили мечом. Остался я один, но и моей души ищут, чтобы отнять ее. И сказал: выйди и стань на горе пред лицом Господним. И вот Господь пройдет, и большой и сильный ветер, раздирающий горы и сокрушающий скалы перед Господом. Но не в ветре Господь, после ветра землетрясение, но не в землетрясении Господь, после землетрясения огонь, но не в огне Господь, после огня веяния тихого ветра, еще тише. Услышав это, Илия закрыл лицо свое милостью своею и вышел, и стал у входа в пещеру, и бил к нему голос и сказал ему: что ты здесь, Илия? Он сказал: возревновал я о Господе Боге Саваоф, ибо сыны Израилови оставили завет твой, разрушили жертвенники твои, и пророков твоих убили мечом. Остался я один, но и моей души ищут, чтобы отнять ее. И сказал ему Господь: пойди обратно своей дорогой через пустыню Дамаск, и когда придешь, то помажь Азаила, цари над Сирией, и Иуя, сына Намисина, помажь цари над Израилем, Елисея же сына Сафатова из Авел-Мехоли, помажь пророка вместо себя. Что кто убежит от меча Азаилова, того умертвит Иуи, а кто спасется от меча Иуева, того умертвит Елисей. Впрочем, я оставил между израильтянами 7000 мужей. Всех эти колена не преклонились перед Ваалом, и всех этих уста не лобызали его. Так, переживая за Бога. Мы знаем эту историю очень хорошо. Елисей только что совершил одно из самых впечатляющих, самых великолепнейших чудес в истории. Илия только что совершил, я сказал Елисей, да? Ага. Только что совершил одно из самых больших чудес в истории Израиля и вообще в Библии. Он только что доказал народу, где Бог. Если он Бог, пускай он проявится в огне, вы помните в предыдущей главе, если он Бог, пускай он явит свою силу. И только что Бог явил свою силу, но и при этом доказывая, что есть Бог, который служит Илия. То есть Бог показал, что он есть Бог Илия, и что он есть Бог Израиля также. А Ваал вовсе не Бог.
Амин. Ваал не Бог. И это было большое событие в истории Израиля. И слава Богу, что он это делал. Это событие произошло на горе Кармила. Это горе вообще знаменитое горе. И место, где Бог явил свое чудо для Израиля. Но что мы видим следующее? Это невероятно. Что после такого чуда, после такого явления славы, даже которое мы видим через Илию, то Илия убил, то мне скажи, сколько пророков Ваала? 450 пророков. Все пророков Илия убил. Так? Он убил всех и приказал, чтобы народ выбрал, кто Бог. Кто Бог? Бог. Господь Бог или Ваал. Это вся 18 глава описывает это событие. Мы не будем вернуться к него. Но после того, как покрыватель или покрывательница Ваала и его пророков услышала, это и женщина, Иезавель. После того, как Иезавель услышала об этом событии, ее не было там, но ей донесли, что ее пророков убили, и что виноват в этом Илия, она разозлилась. Она решила отомстить за пророков и за Ваала. И пригрозилась убить Илию. Первый стих 19 главы говорит нам об этой истории. И пересказал Ахав Иезавели все, что сделал Илия, и то, что он убил всех пророков мечом. И послала Иезавель посланница к Илии сказать: пусть то и то сделают мне боги, и еще больше сделают, если я завтра к этому времени не сделаю с твоей душою того, что сделано с душой каждого из них. И увидев это, он встал, то есть Илия встал и пошел, чтобы спасти свою жизнь. И пришел в Ирфас, в Савию, которая в Иудее, и оставил отрока своего там, а сам отошел в пустыню на день пути, и пришедший сел под можжевеловым кустом и просил смерти себе. И сказал: довольно уже, Господи, возьми душу мою, ибо я не лучше отцов моих. Пастором без слез. Многие, к сожалению, пастыря находятся в таком же состоянии, как Илия. Часто бывает так, что даже после самого большого успеха и самой большой удачи, который мы переживаем в служении, это перестает радовать нас. Порой после самого впечатляющего успеха мы не только не ободраемся, но иногда мы хотим сказать, что все, мне уже ничего не надо. Собери все. Вообще, мне уже ничего не хочется. Мне уже ни Богу не хочется служить, ни церковь не нужна, ни люди, все, пускай все уходят. Я хочу только жить свою жизнь. Все, я хочу пустину уйти, просто сам про себя. Даже те отрок, который был верный мне все время, ты уже мне не нужен. Ты останься там. Уберись от меня. Жена, ты уже не нужна, муж, ты уже никто, уходи от меня, все. Дети, и гуляйте. Что это такое? Это демонические атаки через депрессию и через усталость в служении. И очень, к сожалению, слишком много служителей попадаются под это давление, под этой ложью дьявола, под этим обманом сатаны. Но поэтому Бог поднимает нас, как последнее поколение проповедников, последнее поколение верующих, чтобы мы могли изучать ошибки наших предков, ошибки наших старших братьев и сестер, чтобы мы могли видеть и исправить, и избежать некоторые из этих ошибок, чтобы мы могли отойти в сторону, чтобы нам не повторять те ошибки,
которые совершили наши старшие или другое поколение перед нами. Аминь. Что это, которое смогло толкать человека, который имел такую огромную силу и огромное помазание? Что могло его толкать в этом мире? Тому, чтобы настолько разочароваться, чтобы говорить, что я ничего не хочу, я хочу умереть. Что это, которое могло найти на человека, который имел настолько власть с Богом и с человеком, что он остановил дождь на 3 года, 3,5 года, по его молитве, собственно. Он настолько имел влияние в духовном мире, что слова, которые он говорил, это почти как приказ для Бога. Бог исполняет его волю и его слова, исполняет его молитвы неприкосновенно. Как он говорит, так и бывает. Так избивает. Он имел реальную силу. Он имел реальное влияние. Что могло его довести до такого, что теперь он убежал от простой женщины? Человек, который один, собственноручно, убил 450 пророков, которые были одержимыми бесами, некоторые из них они были одни из самых мудрых и самых сильных и самых злых волшебников и шаманов и колдунов, которые были. Они были настоящие колдуны. Они имели силу черной магии, белой магии и какой магии хочешь. И он убил их и расправился с ними, как, запросто. И что могло найти на таком человеке? Чтобы теперь сказать, все, я ничего больше не хочу, только умереть. Не скажите, что это было проявление его слабости. Я скажу вам, что нет. Или я не бесслабен. Наоборот, нам не хватает людей, как Илии в нашем поколении. Люди, которые бы знали своего Бога, как своего лучшего друга. Люди, которые бы знали, как молиться и стоять в молитве и не отступать, пока не получишь, что ты просишь. Люди, которые ходили в области веры, чтобы сидеть и заседаться вместе с Богом в небесном парламенте. Люди, которые могли сказать, и это слово их будет как приказ ангелам. Люди, которые не получают нет за ответ. Он был таким человеком. Но в конце его дней что-то случилось. И, к сожалению, со многими в конце их дней очень часто так случается. Допустим, когда Ора-Роберс вошел в палатку, где лежала Катрин Кулман, 50 чем-то лет, 59 лет. И у нее была операция в сердце. Хотел помолиться за нее. Она говорит, не надо молиться, все. Я хочу домой, я устал. Она боролась со всеми административными проблемами, просто устала. Все. Я больше не хочу. Что могло довести помазанников до таких? Но я это рассказывал вам не для того, чтобы вы сказали, если с этим так было, значит, кто я такой? Нет. Мы это рассказываем, чтобы вы могли знать, что Бог не скрыл это от нас. Бог не убрал эти вещи из Библии ради нас. Чтобы мы не закончились таким образом, как они заканчивались. Бог не скрыл от нас эти истории с ними, с нашими предшественниками, чтобы мы могли избежать их. Так что ты не должен говорить, что потому что они были сильнее тебя в этом направлении, какие-то другие направления, что ты не должен избежать ошибок. Поэтому мы знаем о них. Поэтому Бог учит нас сегодня в этом. Это все называется духовная усталость. Духовная усталость. Или как некоторые теперь называют это на Западе, можно сказать, духовное сгорание. Сгорание, да? Сгорание, да. Очень важно, чтобы мы научились трудиться, чтобы не сгореть на дорогу. Очень важно, чтобы мы научились ходить с Богом и служить, и совершить свои поприще с радостью. Не сгореть
на дорогу. Идти домой тогда, когда нужно идти. Своевременно. И с пламенем победы в руках. Я еще так закончил. Я молюсь, чтобы мы все так закончили. Славно. Что это, который находит сильных мужей Божьих, чтобы им хотелось сказать, все, я больше не хочу жить. Илья — это типичный пример. Это отличнейший пример. Нет лучшего примера, который можно найти. Я верю, что это типичный пример пасторства слезами. И поэтому Бог ведет нас в такое направление, чтобы мы могли быть служителями без слез и без сожаления. Что касается Илии, давайте вернемся в 18 главу. Кто-нибудь считает, помогите мне с 37 стиха. 18 главы. «Услышь меня, Господи, услышь меня, да познает народ сей, что Ты, Господи, Бог, и Ты обратишь сердце их к Тебе. И написал, и не спал огонь Господень, и пожрал все сожжения, и дрова, и камни, и прах, и поглотил воду, которая во рве. Увидев это, весь народ пал на лице свое и сказал, Господь есть Бог, Господь есть Бог. И сказал им Илия, схватите пророков Вааловых, чтобы ни один из них не укрылся, и схватили их, и отвел их Илия к потоку Кисону, и заколол их там. И сказал Илия Ахаву, пойди ешь и пей, ибо слышен шум дождя. И пошел Ахав. Хорошо. Слышен шум дождя. Илья был, после того, как он видел Божьего чуда, он был впечатлен. Он был рад. До того, до 37 стиха, мы видели, как эти пророки Ваалова старались. Они, хололи себя, они кричали, ничего не получилось, ничего не вышло. Но когда Илья призывал своего Бога, Бог проявил свою силу и мощь, и показал, что Он все еще есть Бог, который царит в делах человеческих. И показал им, что Он есть Бог власти и силы. Бог, который стоит за своим пророком. Бог, который утверждает волю раба своего. Огонь не спал на самом деле. И пожрал все сожжения, дрова, камни, все, прах. Поглотил воду, которая во рву. Так. И после этого, народ, после как они это увидели, они упали в свое лицо и сказали, Господь есть Бог, Господь есть Бог. Илья тут же дал приказ, схватите все пророков Вааловых, убейте их. Но я думаю, и еще после этого он сказал, слышим, шум дождя, он успокоивал царя, он говорит, чтобы царь пошел, и действительно дождь пошел. Но, слушайте меня, ожидание и все то, что ожидал Илья, было заключено именно в этом 37 стихе. Услышь меня, Господи, услышь меня. Да познает народ этот, что Ты, Господи, Бог, и Ты обрати сердце их к Тебе. Он правильно молится и правильно молился. Но, и действительно народ, написано, говорил, обратился народ и говорил, Ты есть Бог, Ты есть Бог. То, что ожидал Илья, это то, чтобы вся страна, весь народ упал на колени, покаялся от царя до самого маленького раба. Потому что, чтобы Бог явил свою силу. Он молился об этом, он призывал Бога, Бог действительно явил такое чудо, что после такого чуда, единственное то, что остается делать действительно, это всем, от царя до раба, пасть на колени и молился. Еще второе чудо тут же последовало. Дождь пошла после 3,5 года без дождя. Но в это время еще у Илья все еще было нормально. Он еще был выше головы от успеха. Он еще радовался. Но все изменилось через 5 минут. Вы знаете почему?
Илья молился. Он ждал, чтобы вся страна покаялась. Он думал, что как только что и Ахав увидит это чудо, он будет первым новообращенным в церковь. Он думал, что его жена, Изавель, будет первая, которая прибежит в церковь. Илья думал, что все хотят знать истину. Потому что истина была явно проявлена. Где Бог? Все сразу стало ясно. Где Бог, Вал или Господь Бог, Илья? Бог, Господь Бог, Илья. И было все демонстрировано, что это Бог Илья есть Бог. Бог Ильи есть Бог. Илья есть Бог. Это было доказано всем. Но вместо того, чтобы и Ахав, и Изавель прибежали и покаялись и признали Илья за Бога, а мы за пророка Божьего, совершенно противоположность пошла. Совершенно противоположность. И Изавель, наоборот, дала приказ о его смерти. Тогда Илья говорит, что еще тогда я могу делать? Что еще тогда я могу делать? Но что еще я смогу делать? Если после того, как такой Бог же явил такое чудо, народ готов покаяться. Но если их царь сказал, что я не тот, чтобы даже меня убить, значит народ опять пойдет, как и было. Они опять пойдем за царем. И за царицей. Зачем надеяться, значит? Зачем молиться даже вообще, значит? Зачем проповедовать? Если в конце дня моя голова должна платить за это. Но что толку, что я старался? Что толку, что я постился? Что толку, что я явил чудеса? Что толку, что какие-то маленькие чудеса и знамения проявились через меня? Я лучше умру. Вы поняли, что? Разочарование нападает на дух, когда мы видим, что то, что мы ожидаем в служении, не выходит по нашим картинам. Очень часто мы, как служители, ожидаем и молимся за определенный результат. Мы просим, и мы видим, что все уже есть. Все уже есть. Все условия уже выполнены. Все предпосылки уже есть. Все должно так сработать. Я уже постился, сколько нужно поститься. Я уже сделал все то, что другие сделали. Я уже молился, сколько можно молиться. Я уже сделал столько, сколько все делали передо мной, и у них был успех. Он, наверное, думает, Самуил не сделал столько чудес, как я делал. И у него был больше результатов. Я уже сделал столько жертвы. Я уже жертвовал больше, чем Самуила. Я уже показал больше чудес, чем он. Чем Гидеона. Чем Девора. Вся Израиль покаялась и пошла за ними. А почему моя история другая? Почему со мной не происходит так? Я не могу понять, Господь. Все, пойду домой. Ты слуга, пожалуйста, успокойся. Ты уходи, я не хочу никого видеть. Все. Я уже пробовал все. Я уже там был. Разочарование. Духовное изгорание. Но она не должна тебя поймать. Но почему Бог дал такую проповедь? Бог мне дал эту проповедь в четверг утром. Я думаю, что кому-то из нас понадобится. Даже если то, что ты молился, и за что ты заплатил цену, Бог решил сделать это по-другому. Ты это делал не для твоего результата. Ты делал это для него. Результат, не результат, это не твоя проблема. Ищи Бога. Если ты имеешь Бога, если ты имеешь власть с Ним, если ты имеешь отношения с Ним, то утвержден в твоем отношении и взаимоотношения с Ним, не переживай о результате или отсутствии их. Пускай это тебя не раздирает. Но натура человечества, человека именно так и выражается, что хочется возмущаться. Но это плоть. Поэтому мы духовные люди.
Поэтому Давид всегда говорит своей душе, что прославь Господа, душа моя. Радуйся, душа моя, потому что не хочется, его разум не хочет это делать, это время. Его тело тоже не хочет. Но потому что он духовный человек, он должен приказывать свой дух. Забудь об этом. Забудь о физическом. Забудь об ожидании. Я главное в союзе с ним. Главное, я в союзе с ним. Главное, я укрепляюсь им. Главное, я знаю его. Даже если у меня ничего не останется. Я горжусь моим отношением с ним. Я горжусь моей власти с ним. Я горжусь его доверие ко мне. Я горжусь тем, что он знает меня. Я горжусь тем, что он доверяет мне. Но, если говорить правду, то правда заключается в том, что Илья был неправ. Или он Илья, или Илии. Илья был неправ. Он думал, что Бог не ответит на его молитву. А я вам скажу, что Бог ответил. Потому что он молился в 37 стихе. Услышь меня, Господи, 18 глава. Услышь меня, Господи, услышь меня. Да познает народ сей, что Ты, Господи Бог, и Ты обрати сердце их к Тебе. И не спал огонь и так далее. И 39 стих. И увидел это весь народ, пал на лице свое и сказал: Господь есть Бог, Господь есть Бог. Мы с вами бы сказали: но Бог же ответил. Народ же не спал, то, что он просил, Бог сделал. Но дело в том, что когда дьявол хочет нападать и взять тебя через разочарование и духовное сгорание, он начинает закрывать твои глаза на очевидные вещи. Результат, который есть. И начинает угнетать тебя за того, что нет. За то, чего нет. То есть, вы не поняли? Но я вам скажу еще раз. Допустим, Илья, он сказал, чтобы народ упал и признал Бога. Народ действительно это сделал. Но потому что его ожидание именно в том, чтобы сал. Вот как мы, допустим, всегда молимся за покаяние Украины и так далее, и так далее. Мы думаем, что президент пойдет по телевизору или парламент скажет, что я покаялся. Тогда мы будем довольны. Но на самом деле Бог отвечает на нашу молитву. Если 5000 человек, 6000 человек приходят к Богу, почему мы думаем, что Бог не ответил? Вот то же самое. Но истина, но то, что происходит, дьявол работает так, что когда весь народ кается, пал перед лицом своим, и Илья не видел, чтобы это сделал царь и Иозевил, для него дьявол так это расширит, это усилил этого, как будто это народ вообще не покаялся, значит. Извратил это. Умолил того, что Бог уже сделал. Дьявол умолил того, что Бог делает. И тебя расширяет того, что он не делает. То есть, поэтому в данный момент Илья уже не видит ни народа, который покаялся и сказал, и не слышит ни того, что они кричали, что Господь есть Бог, Господь есть Бог. Он уже ничего не слышит. Он уже не видит миллионы людей, которые покаялись и стали на колени. Он уже не замечает это. Он только огорчается о том, что Иезевель дал приказ на его убийство. Дьявол начинает крутить ему голову, что какая стратегия, ты думаешь, что ты победитель? Посмотри, тебя скоро убил. И опять народ будет сказать: Вал есть Бог, Вал есть Бог. Вот то, что еще не случилось, этим дьявол пугает его. Чтобы он забил и умолял то, что уже случилось, то, что уже есть. Очень часто когда дьявол хочет тебя атаковать и разрушить через разочарование и духовное сгорание, вот таким образом он подойдет. Он скажет тебе, что у тебя вообще ничего нет. Когда у тебя церковь 100 человек или 200 или 50. Он скажет, что ты вообще полный неудачник. Когда ты есть самый большой пастор в городе. Он скажет тебе, что ты вообще нул. Тебе надо уйти со служения. Когда люди приходят к тебе, чтобы ты только помолился за них.
Он скажет тебе, чтобы ты убежал в пустыню какую-то. И чтобы ты остался в одиночестве. Чтобы ты даже выгнал твои близкие. Когда люди ждут, чтобы ты пришел, молился за них. Когда люди ждут тебя, как, видят тебя как избавитель. Братья и сестры, дьявол вас не возьмет. Дорогие служители, скажи, дьявол меня не возьмет этим. Дьявол, ты меня не возьмешь этим. Дьявол, я тебя повелеваю, приказываю, я тебе заявляю в лицо, ты меня не возьмешь. Макала мусикаша, макина бутубашая. Ты меня не возьмешь, дьявол. Дьявол начинает молодой женщине сказать, ты не красивая, ты не какая. Видишь, никто не берет. Ты не выходишь замуж. Потому что ты не та, ты не такая. Видишь, другие, которые выходят замуж, которые все нормально. Но дьявол тебе не напомнит и не скажет о том, что за последний год уже 2-3 человека подходили к тебе. Это ты сама отказалась, потому что ты веришь, что они не те. Если ты не красивая, никто бы никогда бы не подходил к тебе. Если даже кто-то подошел, и тебе не нравится, он что-то видит, чтобы он подошел. Он видит, что видит, поэтому он подошел. Значит, там все в порядке. Можно это применить к разным областям жизни, к разным ситуациям жизни. Когда дьявол хочет уничтожить служителя Божьего через разочарование, через разбитие мечты, через огорчение, через сгорение, он закроет тебе глаза на то, что Бог делает. И усилит твое видение на то, что ты ожидаешь, чего еще не исполнено. Я знаю, что как служители мы много чего ожидаем обычно. Если ты прогрессивный пастор и служитель, ты всегда будешь ожидать больше, чем то, что ты имеешь. Потому что если ты не будешь ожидать больше, чем ты имеешь сейчас, тогда зачем тебе быть там? И это нормально, это легитимное ожидание. Это законное ожидание. И если ты ожидаешь и не происходит так, как ты ожидаешь, благодари Бога за того, что Он уже дал. Начни славить и восклицать и превозносить Бога за то малое, которое ты имеешь. Начни оценивать каждую деталь. Начни быть благодарным Богу за каждую мелочь. И тогда твои глаза откроются большому, который всегда было, но который ты просто не видел. Илья был надеждой Израиля. Он есть надежда Израиля. Он есть надежда Израиля. Но дьявол показал ему такую картину, чтобы он думал, что он самый последний, безобразный, ненужный человек в Израиле. Дьявол ему такую картину довел его до такого состояния, чтобы он подумал, что вообще он никому не нужен. Если бы ты был никому не нужен, Бог бы тебя не нашел. То, что Бог тебя нашел и спас, искупил, это потому что не только ты ему нужен, но ты еще нужен своему поколению. Это потому что именно ты представляешь собой надежду для многих тысяч. Если бы ты ему не нужен, он бы не старался свою энергию, он бы не тратил свою энергию зря, чтобы тебя спасти. Если бы ты был неудачник и никому не нужен, если бы ты был никто, ты думаешь, что Бог безработный? Ты думаешь, что не чем Богу заниматься? У него море людей справа и слева. Кого хочешь, он возьмет. Что он вообще уже совсем глупый, что он оставит нужный, и тебя, который вообще никому не нужен, придет. Не Бог не тупой. Вот как раз ты нужен, вот почему дьявол беснуется. Вот как раз у тебя потенциал, вот почему дьявол тебя хочет разрушить. Вот как раз потому что Бог для тебя имеет высокое призвание, вот почему дьявол хочет тебя домбить, потому что ты никому не нужен. Боже мой, проснись,
Разозлись наконец-то на дьявола. У тебя вот какое-нибудь чувство есть? Гнева от тебя. Разозлись на него, ну. Ты же не парализован. Даже если в теле парализованный, эмоция всегда есть, остается на месте. Кто-нибудь со мной сегодня? Поэтому дьявол, ты меня не возьмешь с разочарованием, ты меня не возьмешь с горением. Потому что вы, некоторые из вас думаете, ну ладно, хотя бы у Илья что-то было, а у меня-то ничего нет. Это ты так думаешь. Если бы у тебя ничего нет, значит скоро будет, значит вот и на дороге. Значит, что тебя что-то ждет. Если бы не ждал, если бы у тебя нету, если у тебя только прошлое есть и нету будущее, дьявол бы не беспокоится о твоем завтра. Он бы оставил тебя, чтобы ты гулял. Дьявол не боится о твоем прошлом. Твое прошлое прошло. Оно никого не пугает. Каким бы героизмом ты не занимался вчера, это уже вчера. Сколько бы львов ты не убивал вчера, это вчерашний день. Важно, убьешь ли ты сегодняшний львов. Вот то, что пугает дьявола, способен ли ты будешь убить, твоя способность убить твое будущее завтрашний львов. Поэтому я думаю, что хорошо, что у Илья есть хотя бы что-то в багаже. Но это был его вчерашний успех. Поэтому он проиграл сегодня. А почему тогда дьявол тебя атакует, если у тебя не было вчера? Очень просто. Потому что у тебя есть будущее завтра. Дьявол тебя пугает и хочет уничтожить не потому, что у тебя не было вчера ничего. Это ему как раз устраивает. Или потому, что у тебя сегодня ничего нет. Настоящего нет. Но он хочет именно тебя разрушить, потому что он боится, что у тебя, он боится того, что у тебя есть и ждет на будущее. То, что у меня есть на сегодняшний день, это ерунда. Что я пастор какой-то церкви, что я имею сколько-то людей. Если я буду на этом стоять, тогда у меня не будет никаких проблем больше. Дьявол меня перестает беспокоить. Если я буду, как только что я довольствую, вот тем, то, что у меня есть сейчас, я скажу, что все, я перестаю, я вот приехал, значит. Тогда дьявол, все проблемы прекратятся бы тут же, я вам гарантирую. Я бы не был угрозой для него больше. Того, то, что он боится, это не священническая церковь. Но то, что это человек старается делать завтра. Вот мои планы и видения на завтра, это то, что его с ума сходит его. Это самое, как это говорит. Не дает ему покоя. Да. Это то, что его заставляет поехать. Так что, если ты думаешь, у меня ничего вообще сейчас сегодня нет, тогда я имею хорошую новость для тебя. Нарисуй себе хорошие планы на завтра. Кто-нибудь слышит меня, нет? А если ты думаешь, а почему меня дьявол не беспокоит? Потому что у тебя это план на завтра еще не заставлен. Поскорей, дорогой. И покажи ему тоже поскорей. И начнется сражение жизни. Алло? Кто-нибудь еще в зале, нет? So, дьявол проиграл. Скажи ему, дьявол ты проиграл. Все, дьявол, все. Дьявол, ты лжец. Дьявол, ты лжец. Если бы я был на вашем месте, я бы сделал эту кассету мой настольной кассеты. Вообще, этого семинара, это пасторского.
Хорошо. 19 глава, 5. 13, ну, до того. 9 стих. 9 стих. И вошел он там, в пещеру, и ночевал в ней. И вот было к нему слово Господне, и сказал ему: Господь, что ты здесь, Илья? Он сказал: возревновал я о Господе. Иначе говоря, вот это слово возревновал я о Господе можно переводить как переживал я о Господе. Беспокоился я о Господе. Видите, он объясняет, оказывается, Богу, почему он там. Яков Бог уже перестал быть Богом. Он не видит. Он не видит, надо ему объяснить. Он не понял, что вопрос, который Бог задал, не потому что он не знает. Я могу задать тебе вопрос, почему ты здесь? С одной стороны, чтобы выяснить, потому что я не знал, почему ты здесь. Я могу еще задать тот же самый вопрос. Почему ты здесь? И этим самым вопросом я не ожидал тот же самый ответ. Потому что если я не знаю, почему ты здесь, я говорю, почему ты здесь, значит, я хочу знать физические причины, почему ты здесь. Или если я скажу, почему ты здесь, это может быть риторический вопрос, потому что я уже знал сам ответ. Не хочу слышать, почему ты здесь. Но я спрашиваю тебя с обвинением. Зачем? Почему ты здесь? Почему? Вообще, как ты мог, допустим, упасть до такой степени? Как ты мог себе такое позволить, чтобы прийти сюда? Как ты дошел до такого, чтобы не спал? Вы поняли вы? Это был риторический вопрос. Или, значит, начал объясняться, значит, вот я получаю, понимаешь? Сыны Израилови, значит, оставили завет твой, разрушили твои жертвенники, значит, и пророков твоих убили мечом, значит. А остался я один. На тебе факт, Господь. Постави тебя перед фактом. Теперь скажи. Разве это не напоминает нас о себе иногда? Я думаю, это напоминает о себе иногда. О, Господь, види, как я бы замучился, значит, я же тебя защищаю. Это же тебя защищаю, Господь. Чего мне так стало плохо? Почему меня налетели так? Это же твою честь я защищаю, твою церковь я строю, Господь. Как будто он не знал. Почему мне так плохо, Господь? Как это так? О, я переживал о тебе, Господь. Я возревновал о твоих делах, значит. Вот о чем он и говорил. Разве ты не видел? Дети Израилови, они завет твой забили. Жертвенник твой разрушили. А я вот герой, значит, остался один. Разве это не похоже на нас? Я такой святой. Я тебя храню, я не грешу. А почему со мной это, значит, случилось? Вот такой я один праведник нашелся, значит. Почему остальное? Почему это, почему другое? Когда я такой вот, имя, величина. Так что, братья и сестры, смотрите на меня. Брось это дело. Не так плохо, как ты думал. Сними себе эту груз. Хорошо? Смотри реально на вещи. У тебя все в порядке. Отлично. Еще как отлично вообще. С тобой хорошо все.
Так что успокойся. Выдохни. Все смотрят на меня, как будто не им, я говорю. Но ничего. Может быть, дойдет попозже. Но я вам скажу, лучше, чтобы я дал слово прямо сейчас, потому что попозже может быть уже поздно. Итак, Илья, чего ты здесь? Если Бог тебя поднимет сейчас, Он-то видит, о чем ты переживаешь. Все это ему открыто, ничего же ему не это самое, не закрыто. Это будет интересная картина, я вам скажу. Если Бог укажет тебе на твою пещеру и скажет тебе, почему ты находишься в этой пещере, вот в этом состоянии, Он-то видит, что ты находишься в пещере определенно. В этом огорчении, почему ты находишься? Ну почему? Ну почему? Что ты скажешь, допустим? Вот наши украли мою сумку, значит. Вот кто-то даже скажет, мою церковь украли, вот я огорчен, знаешь. А что, для Бога это новость? Я не понял. Может, на всякий случай, если вы не знали, Он в курсе. Он в курсе, да. Если вы хотите, Он может даже еще кое-что добавить к этому. Он может сказать вам не просто то, что Он в курсе. Он также мог дать вам знать, что в принципе это не вашу церковь украли. Во-первых, Он может дать вам знать, что у вас вообще нет церкви. Чтобы ты сразу стал свободным. Некоторым людям это именно то, что они должны слышать. И сразу они станут свободными. Во-вторых, Он даже может вам сказать такое, что то состояние, в котором вы находитесь, украли или что, или упадок, или неудача, не по каузе, или не растет церковь, или что. Я не знаю, какое состояние вы находитесь. Или нет чудеса и знамений, или нет роста, или что-нибудь. Кроме того, что Он скажет вам, что это вообще у вас нет церкви, Он может еще дать вам другое откровение к тому же. До того, как я это сказал, мне просто стало интересно. Он может, допустим, вам сказать, что Он сознательно это допустил. Теперь вы можете идти на фронт против Бога. Вы хотите воевать, значит, да? Можно и броситься на войну. Чтобы сразу тебе стало известно, с кем ты будешь собираешься сражаться. Так что, как можно быстрее ты сдаешься в Его воле, скажи, Господи, все, пускай будет Твоя воля, и как хочешь, пускай так будет, тем быстрее ты себя спасешь. В принципе, иногда Бог доводит нас до такого состояния, чтобы мы могли сказать, Господь, все, я буду делать все то, что я могу, я сделаю все, что от меня зависит, а вообще-то это не мое дело. Я не беспокоюсь, это ты беспокоишься теперь.
Может быть, это кому-то поможет. Хорошо. Ничего. 11 стих. Ревновал я о Господе, Боге своем. Боге Саваоф. Это мы видели это в 10 стихе. Вы поняли, что это значит? Переживаю за Бога. Или волнуюсь за Бога, или за Его дела. Ну, теперь 11 стих. После того, как в 10 стихе Илья уже это говорил, дал свое объяснение Богу. В 11 стихе Бог решил ответить вот таким образом. Бог теперь понял. То, что ожидает Илья, это есть здесь, в 10 стихе, все помещено. Ревновал я о Господе Боге Саваофе, ибо сыны Израилеви оставили завет свой. Он ждет какое-то знамение, и все эти, то, что он делал, все его старания, все его, как вам сказать, все его служения Богу, все молитвы, которые он совершал, это все было связано с явлением силы, с явлением славы Божьей. Вот, он пришел, значит, однажды. Все. Если я Господь Бог, я скажу, чтобы огонь сошел на вас. И огонь сошел и пожрали. Если я раб Господа Бога, если я, или Елисей это говорит. Это Елисей это говорил. Он другой говорит. Он говорит, так, да. Если я пророк Божий, пускай не будет дождь. 3,5 года. Пока я не скажу. И действительно не было дождь. Он пришел, он говорит, если я пророк Божий, значит, пускай огонь зашел и пожрет эту жертвенник. И перед Вааловыми пророками. И это действительно случилось. И видно здесь, в этом 10 стихе, что все его ожидания, все его мечта, все, что он делал, все это было связано с одной целью. То, что он молился в 37 стихе, 18 глава. И в 10 стихе он сейчас описывает его разочарование. Что я ревновал о тебе. То есть, оказывается, все, что он делал, все это время, он для себя считает, что он это делает, потому что я ревновал о Господе. Я переживаю за Господа. Господь, ты о себе вообще не переживаешь. Вот я переживал о тебе, я видел такое чудо, ничего не случилось. Вот я за тебя так хочу защищать твою честь, так хочу построить твое царство, так хочу понять твой Божий авторитет, что ты вот довел меня до такого состояния, что ничего не случилось. Меня подвел, знаешь. Я хотел тебя подвесить, а ты меня вот так поставил. Это то, что он и говорит тут. Ревновал я о Господе. Он герой. А Бог, какой Бог? Это я ему хотел принести такую честь, а Бог вообще ему не интересно это. Он даже не знает, что я хотел ему делать за честь. Это вроде бы смешно, но, к сожалению, очень часто вот так мы и говорим Богу. Только, может быть, моими словами. А нашими действиями вот говорят еще ярче. Когда человек понимает это, он начинает думать, что нет, я думал раньше, что я единственный праведник. Я, наверное, наоборот. Я единственный грешник. Он думал, что раньше, если он думал, что мои действия оправданы, то теперь он начинает думать, что нет, я думал, что вообще не заслужен. Я так говорил. Ну, потому что это то, что он имел в виду. Это то, что он имел в виду. Ибо сыны Израилеви оставили завет твой. Вот, несмотря на все чуда, которые я делал, несмотря на то, как я молился, несмотря на то, как я постился, я просил, ни к чему не привело. Сыны Израилеви оставили завет твой. Но вы знаете, что это не совсем так. Он просто так думает, потому что он не видит то, что он ожидал. Сыны Израилеви были готовы. Но он убежал. Поэтому он не дал им вообще шанс. Разрушили твои жертвенники. И пророков твоих убили мечом. Но только что он сам построил эту жертвенник обратно.
Только что он сам убил чужих пророков. Братья и сестры, порой мы с вами не понимаем те подвиги, которые мы совершаем ради Бога. Мы не видим видимое, потому что Он хотел видеть видимый результат, чтобы вся страна покаялась, чтобы сразу миллионы стали членами Его церкви. Но очень часто мы тоже так хотим видеть такой одним махом, видеть такой большой, огромный результат. И из-за этого ожидания мы не видим подвиги другие, которые в духовном мире незаметно Бог делает. Совершает через нас. Но если мы есть люди истинной веры, мы поймем, что мы не движимы видимыми, но невидимыми. И мы начинаем понимать, что хотя у меня в церкви нет видимого результата того, который ожидаю, но я абсолютно уверен, что чаша моей молитвы наполняется перед Господом Богом. Это есть отношение веры. Это есть отношение веры. Я в духовном мире, я не знаю, как я тружусь. Я знаю, что Бог тоже это отмечает себе. Я знаю, как я работаю. Я знаю, что Бог отмечает это себе. Я знаю то, что я делаю. Я знаю, что Бог это видит. Ничто не остается зафиксированным Богом. Но этот ждал именно физические вещи. Остался я один, но и моей души ищут, чтобы отнять ее. Кто тебе сказал, что ты остался один? Опять по-видимому. Опять по-видимому. 2 Коринфянам, 4 глава, 18 стих говорит нам, что мы должны смотреть не на видимое, а на невидимое. Это то, что значит ходить по вере. Праведный верой жить будет. Римлянам 1:17. Но тут очень часто мы с вами попадаемся под этой ложью тоже. Мы начинаем смотреть на то, что сколько у меня человек в церкви, сколько у меня воскресенье кается, сколько у меня финансов в кармане есть. Это же наша вера. Мы отошли уже, отступили давно с вами. Библия говорит, что когда мы смотрим на невидимом, а мы смотрим на видимом как раз. И на видимом мы строим все наши гипотезы. Ошибочные при том. И начинаем переживать тогда, когда не следует переживать. Начинаем плакать, когда нам надо радоваться. Если мы видели Божьими глазами. Остался я один. И меня хотят умертвить. Это то, что ты знаешь. Но надо было думать о том, чего ты не знаешь. Что Бог борется на твоем месте. Что Бог воюет за тебя. Что в духовном мире творятся намного больше, чем ты можешь видеть. И когда Бог видит это, Бог это видит, разочарование приходит к человеку, когда он потерял веру. И когда человек начинает смотреть на физическое, он уже потерял веру. Остальное стадия это разочарование, депрессия, сгорение. И Бог видел это, что это самая большая ошибка Илии, что Илии начинает ориентироваться и строить свое служение по видимым результатам. И посмотрите, давайте теперь вместе с вами, если вы не поняли ничего из того, что я говорю до сих пор, теперь слушайте внимательно, вы должны понять это сейчас. И когда Бог поставит диагноз его болезни, что это отсутствие веры, Бог поднес ему самый большой урок о вере, который есть во всей Библии. Самый большой урок о вере, который есть во всей Библии. И этот урок мы видим в 11 стихе. Я считаю. И сказал: вейди, Илия, и стань на горе перед лицом Господним. И вот Господь пройдет, и большой и сильный ветер. Right? Большой и сильный ветер — это один. Раздирающий горы и сокрушающий скалы перед Господом. Но
не ветре, Господь. Хотя этот ветер, раздирающий горы, хотя этот ветер большой и сильный, хотя этот ветер, сокрушающий скалы перед Господом, но не в ветре этом, дядя Бог. Не будь движимым по видимым, по проявлениям, по эмоциям, по видимым только. Несмотря на то, что оно большой и сильный ветер, Бога там нет. Когда мы с вами смотрим не на видимое, а на невидимое. Дальше. 12 стих. После землетрясения, после ветра землетрясение, но не в землетрясение, Господь. Что такое землетрясение? Все трясется. Все падает. Вроде бы Бог уже пришел, значит. Но не это Бог. Не в этом Бог. Что такое сильный ветер, горы падают и так далее? Мы бы с вами сказали, Бог пришел, значит, Боже мой. Мы бы упали на колени и сказали, что Бог пришел. Землетрясение, мы молимся о землетрясении, мы бы сказали, Господь, я вижу Твою славу, теперь я могу войти в свое дом обетование. Но не в этом Бог. После 12 стих, после землетрясения, огонь. Но не в огне, Господь. После огня веяние тихого ветра. Услышав это, Илья закрыл лицо свое милостью своей, и вышел, и стал у входа в пещеру, и бил к нему голос, и сказал ему, что ты здесь, Илья? Слушайте внимательно. Бог заметил, что самая большая трагедия Илии заключается в том, что он построил свое служение на видимое. Он привык, что Бог должен, когда это Бог, это должно быть что-то масштабное, что-то шумное, это должно быть проявление силы, власть, допустим, огонь зашел с неба. Он привык видеть Бога в огне. Вот огонь зашел. Он привык видеть Бога в сильном ветре, дождь большой. Но Бог хотел ему показать теперь, что не в мои проявления я. Бог хотел его показать не просто его дела и его силу. Слишком много пастыря сгорают на служении, потому что мы ждем землетрясения, огонь и ветры сильные и раздирающие горы. Может быть, Бог, наоборот, работает тихо, но в сути. Там Бог по-настоящему, больше, чем любой горе раздирающий, больше, чем любого огня, больше, чем любого землетрясения. Никогда мы не должны позволить себе пасть в этот обман видимости, в этот обман видимого, в этот обман физического, грандиозного. Но! Не в этом, Господь! Бог не всегда выражается его действиями. Его действия и его силы, его власть, его чудеса – это одно. Но Бог – это совсем другое. Бог может прийти разными способами. Он может быть вообще веяние духа, который никто вообще не видит и не замечает. Что воздух дует, какая разница? А в этом Бог. А ты ждешь огонь, будешь ждать до воскресения Христа. До этого восхищения Христа. Церкви. Ждешь землетрясения. Жди, значит. Жди, дорогой. Жди. А он уже давно ушел. А ты думал, что это только ветер дует. Оказывается, Бог прошел мимо. Жди, чтобы что-то пришел громадное в твою церковь. Значит, 1000 человек покаялось за одно служение. Тогда я поверю, что Бог пришел. А если бы это не был Бог? Что, наверное, от шока в уморок упадет. Потому что мы всегда думаем, что если это Бог, это должно быть что-то ассоциировать. Мы, некоторые из нас, мы имеем именно менталитета Илии. Служение. Пускай Бог поможет вам понять то, что я говорю. Чтобы мы начали искать сути, а не проявления. Чтобы мы начали искать настоящего Бога, а не его действия. Чтобы мы начали искать лицо, а не руки его. Это как дети Израиля.
Он постоянно показывал его дела, чудеснейшие дела. Но пути его, увы, никто из них не знал. Но Моисею он показал свой путь. Когда он детям Израилевым, они не были в состоянии принять путь. Они не ждали пути. Они ждали дела, очередные чудеса. Поэтому он показал детям Израилевым, дела его, а Моисею путь его. Вот это опять урок, которому Бог возвращает Илью. Поэтому многие из нас мы ждем в этом диспенсации харизматического движения. Мы ждем, вы знаете, чего мы ждем? Мы ждем в основном гроза, огонь, землетрясение, сильный ветер. Вот то, что мы ждем. И пока этого нет, значит Бога нет. Стань верующим. Когда землетрясение и так далее, какая проблема веры? Там не надо никакую веру. Там уже все совершилось. Получается, что мы начинаем ходить за делами, а забыли о вере. Я уже видел служение, где чудеса, где самое большое исцеление, а проповедник уходит, потом плачет за сердцем. Не в землетрясение. А я хочу иметь такое землетрясение, где будет Бог. Не просто землетрясение без Бога. Но прежде чем иметь это землетрясение, надо, чтобы ты имел веру, чтобы принять тихо веяние ветра. Чтобы ты был благодарен за ветер сначала, веяние ветра, прежде чем ты можешь видеть землетрясение. Но то, что я проповедую сейчас, наверное, оно не очень харизматическое. Оно очень библейское, я вам скажу. Потому что мы думаем, что все должно быть в шуме, в криках, во всех цифрах и все. Но у меня есть все это. Но я не ставлю это в основном. Основа есть. В основе должна быть вот эта вера. И даже благодарность за то, что ты думаешь, что работает против тебя. То, что ты думаешь, что поражение и не получилось. Состояние, чтобы ты мог благодарить Господа за это даже. Прежде чем ты сможешь видеть проявление. Это была проблема Илии. Я один есть. Почему ты так думаешь? Все ушли от тебя, сыны Израилевы. Покинули тебя, разрушили твою жертву. Кто тебе сказал? Ну, кто тебе это говорил? Он уже упал до такой степени, что он только видит. И то, что он видит, это всего лишь единственная действительность, которая у него есть. Единственная реальность для него стала реальность видимого. Поэтому-то имеют духовные люди. Чтобы наша реальность прежде всего не была реальность того, что видимого. Чтобы наша реальность прежде всего была реальность духа. То невидимое, которое мы должны видеть. Кто-нибудь понял? Переживание за Бога. Многие из вас, когда мы придем на небо, мы опять расстроимся там. Вы знаете за что? Мы расстроимся потому, что не понял. Зачем я тогда переживал столько? На земле. Оказывается, я осуществил свое призвание. Оказывается, я угодил Богу. Тогда не понял. Кто-нибудь еще с нами? Я решил говорить эту проповедь именно за этим сейчас. Потому что я только что утром говорил об этом. Но чтобы никто не начал жалеть и обвинять себя и губить себя плюс тому же. Из-за своего ожидания. Не анализируя в духе того, что Бог делает. Не понимая, не имея различения. Понять, что все в порядке с Богом. И с тобой тоже. Кто-нибудь здесь? Очень часто я слышал, наверное, миллионы проповедей по поводу этого третьей книги Царств. Эти ветры, эти землетрясения.
Но время приходит, когда мы должны слышать нормальные, настоящие правды об этом местописании. Вот почему, вот то, что Бог хотел донести до нас. Почему Он пришел именно тихое веяние ветра. Ищи невидимое. Полагайся на невидимое. Только после того ты можешь спокойно ищи Бога, короче. Ищи Его лицо. Не проявление. Что-то получается, что-то не получается. Это уже второй план, второе дело. Это не главное. Главное, пойми, где Бог. Двигайся с Ним. Ходи с Ним. Ходи с Ним. Двигайся с Ним. Пойми Его движение, Его волю для тебя. Живи с Ним. Имей контакт, постоянный контакт с Ним. Сильный, контактный жизнь с Ним. Личное переживание с Ним. Ходи. Слушайте, самое главное в моей жизни, это не моя церковь. Это не того, что у меня есть такое впечатление. Это наслаждение, которое у меня есть жизнь с Ним. Один на один. Это самый большой кайф, который у меня в жизни. Это умение просто ходить. Когда я вижу чудеса и знамения, дары Духа Святого действуют через меня, это ничего. Это не источник моей радости. Когда я сам в Слове, в общении с Богом, это первый источник моей радости. Второй, это когда я просто сижу с моей женой, или в постели, просто лежим и говорим, просто обо всем. Или просто сидим в кухне, общаемся, или просто... Потому что у меня не всегда получается, это для меня кайф лучше, чем что-нибудь в церкви или здесь. Я лучше предпочитаю не проповедовать сейчас, а быть дома где-то играть с ребенком. Я вам говорю правду. Хотя здесь слава, здесь помазание, здесь это не самое главное. Но самое главное, то, что я знаю Его. Я хочу быть с Ним. Я хочу Его познать.